Всем привет! Сегодня мы будем играть в игру «Проникновение в самолёт». Прикольная такая игруха, я хочу вам сказать. Это как первый... я играю в игры, вот начала только вот недавно свою деятельность на ютубе, так что, пожалуйста, оцените правильно меня. Поехали. Well, look, I finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make it worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempted robbery, breaking yourself out of prison. Так, нам что-то тут рассказывают, мы это все пропускаем. Поехали. Так, давайте группу номер. Мне кажется, самое то. Что это? Бомбочка. Давайте бомбу. Тут все подорвем нафиг. Понятно. Так, ладно. Какая-то ерунда. Да. Хорошо, так. Сливки. Что это? Вау, конечно. Ну и последнее. Что нам называется? О, так. Чпок, нужен ключик. Короче, давайте вентиляцию. Конечно, телепорт. Мне кажется, она не сильно удачно. Телепорнем его. Ну да. Как бы магический карандаш. Ну и что это? Охо-хо. Прописал так. Ладно. Что это? Что он сейчас уже... Да. Оп. Дебил. Так, ладно. Вот это мне нравится его удача. Со всеми. My apologies, everyone. I had to deploy some invasive maneuvers. A flock of ducks flew by. Hey, think you could let me out of here? Oh, thank you. Так, что можно выбрать здесь? Магия. Понятно. Давайте взломаем. Так. Ну и отпечатать. Ага. Оригинально. Чпок. Козок. Так, ладно. Давайте гравити пушкой. Так, понятно. И что это? Опа-на. Stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's going rogue? Alright, move to plan B. Cone reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to Так, куда-то мы тут прилетели. Непонятно куда. О,
стрельба. Так. Что нам? Ну, давайте. Оригинально. Ну, кстати, вы неплохая идея. Мне кажется, плохая идея. Так, хорошо. О, ну что у нас? Да, вот мне нравится. Wilson, we've got to get out of here. We got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go. Evacuate everyone. I can take care of this. Прототип. Что за прототип? Хотя мне кажется, это не сильно будет удачно. There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the topic plan will be history. Нужно же ему отлить, да? Так, ладно. Хорошо. Otis Ken? Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble. Ну. Что, все? Нет? Ну, все. Мы прошли эту игру. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк. Если, я вам понравилось, давайте попробуем набрать 5 лайков на этом видео. А с вами был я, мистер Рик. Всем пока.